Привет всем, это Сочи Репост, я Дмитрий Кузьменко, и прямо сейчас мы едем в Адлер. Еще 10 лет назад Адлер был вот таким. Местечковым, провинциальным, где уживались кафешки, магазинчик, музейчики и всевозможные другие способы выжать из отдыхающих немного денег. Но затем пришла Олимпиада и изменила жизнь Адлера до неузнаваемости. Теперь это ультрасовременный город в составе Сочи, обладающий дорогостоящей инфраструктурой, международным аэропортом, крупнейшим вокзалом и десятками новых отелей. Адлер не просто многолик, он огромен. Он начинается где-то там и заканчивается вон там. И вся эта территория – сплошные пляжи, аквапарки, дельфинарии, аквариумы и настоящий шашлык. Самый, не побоюсь этого слова, вкусный на всем побережье Черного моря. Львиную долю Адлера занимает курортный городок. Это такой город в городе. Его легко узнать по трем корпусам, похожим на пароходы. Территория курортного городка открыта для посещения. И чтобы погрузиться в эту курортную жизнь, достаточно просто сделать шаг. В курортном городке все располагает к тому, чтобы вы потратили все свои отложенные средства. И самый большой в России океанариум. В курортном городке находится самый большой бювет минеральной воды в Сочи. Это круглое здание, куда привозят воду сочинских источников – Чвижепсинского или Пластунского. Вода – достояние народа, поэтому бесплатная. Правда, вот за стаканчик все-таки придется заплатить. В любом населенном пункте рынок занимает одно из значимых мест в городском пространстве. Но в Адлере рынок – это сердце поселка. Торговать здесь любят и умеют. Помимо двух крупных торговых центров и десятков поменьше, в Адлере сохранился настоящий южный открытый рынок с рядами, полными специй, фруктов, овощей, мяса и сыров. Здесь можно попробовать и обязательно нужно торговаться. Голова просто кружится от такого ассортимента. Пляжи – особая гордость Адлера. Это и пляжи Имеретинской низменности, и городские пляжи Огонек и Чайка. И вот этот огромный пляж, который находится рядом с торговым центром «Мандарин». Лежи себе, отдыхай, загорай и наслаждайся нежным адлерским солнышком.